Здравствуйте. 26 апреля 1945 года произошло важное событие во Второй мировой войне. Встретились на Эльбе две армии, советская и американская, армии союзников. Это была радостная встреча. Сергей Наровчатов, поэт, посвятил этому событию стихотворение «Костер». Написано оно было в 1946 году. Костер. Прошло с тех пор немало дней, с тех стародавних пор, когда мы встретились с тобой вблизи Саксонских гор, когда над Эльбой полыхал солдатский наш костер. Хватало хвороста в ту ночь, сухой травы и дров. Дрова мы вместе разожгли, солдаты двух полков, полков разноименных стран и разных языков. Неплохо было нам с тобой встречать тогда рассвет и рассуждать под треск ветвей, что мы на сотни лет весь белый свет избавили от бед. И наш костер светил в ночи, светлей ночных светил. Со всех 5 материков он людям виден был, его и дождь тогда и не брал, и ветер не гасил. И тьма ночная, отступив, не смела спорить с ним. И верил я, и верил ты, что он неугасим. И это было, Джонни Смит, понятно нам двоим. Но вот через столбцы газет косая тень скользит, и снова застит белый свет, и свету тьмой грозит. Я рассекаю эту тень. Где ты, Джонни Смит? В Уэльской шахте ли гремит гром твоей кирки? Или слышит сонный Бирмингам глухие каблуки, когда ты ночью без жилья бродишь вдоль реки? Но уж в одном ручаюсь я, ручаюсь головой, что ни в одной из двух палат не слышен голос твой, и что в Париж тебя министр не прихватил с собой. Но я спрошу тебя в упор, как можешь ты молчать? Как можешь верить в тишь да гладь да Божью благодать, когда грозятся наш костер смести и растоптать? Костер, что никогда не гас в сердцах простых людей, не погасить, не разметать штыками патрулей с полос подкупленных газет, с парламентских скамей. Мы скажем это, Джонни Смит, товарищ давний мой, от имени простых людей, большой семьи земной, всем тем, кто смеет нам грозить войной. Мы скажем это, чтобы молк вой продажных свор, чтоб ярче, чем в далекий день, вблизи Саксонских гор, над целым миром полыхал бессмертный наш костер. Октябрь 1946 года.